сейчас сделаем обзор ножей, которые обязательно нужно взять с собой на море. Первое — это докуриватель и канапе палочка. Она нас очень выручала. Ей очень удобно есть картошку фри, когда ты в баре на море взял ее с собой. Да и так гораздо приятнее есть картошечку и всякие такие ништяки, которые можно наколоть своей палочкой, а не пластиковыми приборами. Ну и, конечно же, ножичек. Ножичек нужен обязательно на море. Порезать фруктики, овощи, которые вы с собой на море взяли для перекуса. А также очень классно резать в ресторанчике шашлычок. Заточен, очень острый и идеальный.